На самом деле все, что говорит Роман верно, но мы забываем одну вещь. В основном мы сейчас сражаемся за территорию. А надо сражаться за людей. И О, это ох, большой вопрос. Ох, я как раз хочу. На сражение за людей мы не выиграем без информационно-пропагандистского фронта. Напоминаю, у нас в России гибридная война. Гибридная. Шапка закидательства здесь не работает. Здесь необходимо работать на информационном фронте, как на обычном боевом, так и как и на международном. И для этого нам необходима программа. Государственная программа, идеологическая, как мы будем свои национальные идеи и вообще свои интересы в информационном плане отстаивать на этих территориях. Я вам скажу так, там сейчас работает исключительно вот все про ТВ и русские каналы. Все. Там, там да, очень на определенном участке, все остальное деблокируется жестко, поэтому я говорю, я, я слишком хорошо знаю, что происходит на, на территории. И на сегодняшний день надо четко понимать, как, что мы можем рассказать про себя. Человек, который находится в агрессивной информационной среде, вы видите, что происходит в России, начинается быть естественным членом этой среды. Люди верят в бред, который рассказывают, поэтому нам нужно работать в этом плане. Кроме того, нам нужно четко понимать, что Россия работает на территории Украины. И нам также надо защищать здесь свои интересы. И в том числе зачастую с экранов больших телевизоров мы слышим тексты, которые в любой стране будут рассматриваться как попытка подрыва национальной безопасности. С этим вопросом должна работать СБУ. Именно служба безопасности Украины, безопасности, именно она должна заниматься. И вот это вопрос для Министерства информации. Они должны выстроить. Для нас рады, они должны выстроить определенную идеологическую платформу, чтобы это не стало, упаси Боже, спеццензурой. Но это должна быть идеологическая платформа. Как? Мы будем рассказывать о том, что происходит у нас в Крыму, в Луганске, в Донецке. Потому что там по-прежнему наши люди. И эти люди не всегда знают, что происходит здесь. И за них надо сражаться в первую очередь, за их душу. Потому что если мы обо всем договоримся, придем туда, а там расскажут: да вы что, вы хотите, чтобы вот эти бандеры устроили беспредел. Вы же помните, они в славянске младенцев распинают. Они рабов выделяют, этот бред, люди верят. С этим нужно как контраргументами бороться. И эта задача такая же важная, как и переговорный процесс. Спасибо. Да, реплика по поводу контрпропаганды. К сожалению, с пропагандой сложно бороться. Почему? Потому что ложь всегда интереснее. Согласен. Вот, она бредовее, интереснее, поэтому ну нереально это сделать. Как реально что сделать? Это только, знаете, вот история восточной и западной Германии была хорошая пропаганда восточной Германии, что у нас самое лучшее, отличное это. Но люди все равно убегали в западную Германию, Почему? Там, да? Потому что там реформы прошли, потому Лучше что там жизнь, жизнь была, была, да, понятней. Пока у нас, мы внутренние не поменяемся, не разойдутся вот на таком, пока мы недалеко от, отошли друг от друга. Ну давайте будем честными. Нет, я это не Реформирование, Дозвольте понятное, нато внятное нато, государство. государство, это что будет лучше работать любой пропагандой. Пропаганда всегда интереснее, ложь интереснее. Она потому, в, что вот, что вот, что вот, кто придумал этого в, славянского не мальчика? Не ну идиотизм, да? А оно работает, потому что ложь интереснее. Что касается Минских соглашений, мы не заметили одной вещи, что, как у нас любят сейчас зрада перемога. Мы перемогу сделали. Вот украинцы не любят часто перемоги свои признавать. Это то, что, например, от нас сейчас не требуют в ультимативном порядке принятия спецстатуса Донбасса. Немногие это заметили, что огромное давление общества, которое почувствовало власть, которое хотело все-таки продвигать это, но не понимает, не пройдет. И поэтому этот вопрос не решается. Сейчас приезжает Штайнмайер, и говорит: а давайте выборы проводить. Ну это такое, это отступление это, потому что мы были монолитны, мы к этому пришли, поэтому тут перемога, мы должны это отметить. Давайте похлопаем, это перемога. Там, да? Да. И поэтому дальнейшее должно быть давлением. Нам нужно тянуть время с минскими соглашениями. Они хорошие, плохие, должны разговаривать. Лучше, чем разговаривают пушки, лучше, чем гибнут сотнями тысяч украинские войны. Мы должны терпеть хотя бы до июля, это точно пока не будут продлены санкции России. Ну и, скорее всего, еще выборы Соединенных Штатов.